почему он выдерживает да, вот эти все удары почему он не ломается почему он работает до сих пор и так далее абсолютно никаких космических технологий в да, этом замке нет здесь закаленная душка насколько я помню 11 мм в диаметре она просто правильно закалена и все здесь стальной корпус вот этот корпус полностью стальной. Каленый? Нет, он не каленый. Два каленых шарика, которые расходятся в сторону и, и фиксируют душку. Больше ничего нет. Вот эти вот замочки, они очень похожи по виду на абус. И многие из них на самом деле Абу скопируют по внешнему виду. Я даже вам так покажу. Видите, тут зеленый пластик, тут черный пластик, да? Выглядит, при... ну не надо. Выглядит примерно одинаково на самом деле. Ну, по большому счету, выглядит одинаково. Ну вот. Единственное, что... Единственное, что... Невыдержанная технология. То есть написано «душка закалена». А мы ее пилим и перекусываем. Она не закаленная. Там другой, другой металл применен на корпусе замка. Потому что мы эти замки в том числе и разбивали. Где-то вот он. Вот он разбитый замок. В том числе. То есть другой материал, другой материал корпуса. Что еще есть интересного у лабуса? Да? То есть мы уже понимаем, что там Зубилом, молотком, ломом, чем угодно, этот замок не вскрывается. Вопрос времени, если так времени. С точки зрения замка и невскрываемости, вообще любая технология по безопасности, любой сейф, банковский, какой угодно уровни там секретности вскрыть можно, зависит от квалификации человека, уровня инструмента и того времени, которое на это надо потратить. процентов. Ну, тут вообще сомнев, ну, говорить не о чем. А, вопрос, можно ли АБУС вскрыть каким-то образом быстрым, например, да? И какой инструмент для этого нужен? А, если мы посмотрим на ключ АБУСа. Сейчас, секунду. В открытом состоянии не закрывается. Здесь? Нет, в открытом состоянии замок не закрывается. Не потеряешь, не потеряешь ключ. А, здесь дисковая система. Если я возьму вот этот замочек, Здесь тоже дисковая система. Вот опять-таки моменты выдержки технологии, да, и там маленьких нюансов. А дисковая система не вскрывается отмычками. Действительно так, не вскрывается. И знаете, помните, такие советские полукруглые ключи. Это дисковая система, которая была позаимствована когда-то у ФИНов. То есть Союз, он купил у ФИНов технологию и по этой технологии замки выпускал. Но, как обычно, для того, чтобы что-то удешевить и сделать все подешевле и помассовее, мы технологию нарушили. Что здесь нарушено? Вот в этом замке. То есть дисковый замок можно на самом деле легко высверлить. И легко открыть, просто высверлив вот этот механизм. И очень быстро высверлив. И есть специальный инструмент, который открывает вот этот замок. И есть специальный инструмент. А? Вы продаете замки или открываете? Продаю. Так, и там. YouTube, YouTube, найти, там есть... Для дисковых? Для дисковых есть такая... Э, он на вот сайт называется «Клуб любителей замков». Вот. Зарегистрируйтесь? Смотрите. Вот это вот штука, в случае, если необходим. Ну, на самом деле, по отмычкам ничего не скажу. Вот. Знаю, что система двухдисковая, которая и тут двух сторон используется, она не открывается отмычкой. Вот это открывается, то, а что у нас Вот вопрос высверливания, да? Видите, здесь защита на замочке, да, такая стоит, пластинка. По-хорошему она должна быть каленая. И финны используют каленую, и немцы используют каленую. Наши используют просто прикрыть сталь, и все, которая сталь, причем мягкая, которая дешевая, которая хорошо обрабатывается. Соответственно, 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 хорошо сверлится. То есть, на самом деле, защиты у этого замка нет. То есть, просверлить его можно очень быстро и очень элементарно. Если мы посмотрим на АДУС, здесь стоит 12 миллиметров каленой стали до того, как вы доходите до дисков, которые нужно высверлить. И диаметр сверла, который нужно здесь использовать, будет порядка 10 миллиметров. 12 миллиметров каленой стали 10 миллиметровым сверлом, даже очень хорошим, даже при очень хорошем инструменте, при очень всем хорошем и так далее, это в лучшем случае, ну, полчаса, я даже думаю, что ну, не меньше, а то, скорее всего, что и больше. То есть вопрос немцев, да, там вопрос их машин, вопрос того, что они производят, секрет один простой. Ребята, не нарушайте технологию. То есть, если должна быть закаленная защита, то она должна быть и она есть если душка должна быть закаленная и должна быть определенного диаметра то она закаленная и она именно такого диаметра как это должно быть и так далее если тут должно быть два шарика и две стороны запирания то здесь две стороны запирания и никак по-другому ну, вот вообще никак по-другому да то есть на каждую допустим помещение можно ставить разные секретности с нет одну Однако, секретность да секретность должна быть одна Полностью. То есть если мы высокую секретность ставим, то начинаем нашу... от входной двери и заканчивая всеми остальными. Низкую секретность от входной двери заканчивая всеми остальными. Мы, мы можем, не, не, вы можете нас на самом деле не вызывать, да? Нам нужны размеры цилиндров, и мы с вами проговариваем по каждой двери, какой уровень, без, какой уровень доступа и для кого вы хотите сделать. Вот. Если один из вариантов нас вызвать, чтобы мы это все проверили, не вопрос, мы можем приехать, сделать. У нас есть сервисная команда, которая это все делает, все это настраивает и дальше двигает массу. мастер системами мы занимаемся давно, мы их просто не раскручиваем. А дисковая Абус не использует, не делает цилиндры с дисковой системой. Почему? Это, это преригатива а, финов. То есть они в этом деле супер, на самом деле обалденные молодцы. Поэтому, ну, что ж драться на чужой территории, скажем таким образом.